Был распят, умер и погребен, сошел пад, в третий день воскрес из мертвых, вошел на небеса и сидит обесное а у Бога Отца Всемогущего, оттуда придет судья. Четвоємо тобі тіло і кров, душої Божественні, возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Добавлення Святий наші всіх світу. Заради його тяжких страждань, буйно вже цілого світу. Заради його тяжких страждань, ой

Бог никому не откажет в своем милосердии. Небо и земля могут измениться, но никогда не исчерпается Божье милосердие. внимание своей нищеты дает мне, в то же время, осознать бездну твоего милосердия. В своей духовной жизни я одним глазом смотрю в бездну своей нищеты и никчемности, а другим в бездну твоего милосердия. So long Father, we offer to you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son and our Lord Jesus Christ. For the sake of his sorrowful passion, О Господи, хотя постичь я Тебя не могу и не понимаю Твой промысел, я уповаю на Твое милосердие. Ой, же вечный, оферуем Ти и кровь, душу и бусту, наименьшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Для Его болезни моей. Dla Jego błogosławień Mother. For umyśle naszym mamy Dla Jego błogosławień małych, Dla Jego błogosławień Majki. Dla Jego Dla Jego Ku bolesné majutě. как источник милосердия для нас. Иисусе, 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 Святая Сестра Фаустина. Eminencja Atiec Kardynał pobłogosławić nas nás, Olywy. Dominus I veris servum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sancti.